Здравствуйте, с вами Роман, канал Redecoration. Сегодня декор камина под мрамор. Заказчик выбрал вот такой вот образец. Здесь имитация мрамора, сделана из обычной акриловой шпаклевки и покрыта венецианской штукатуркой. В чем преимущество этого образца? Здесь края рисунка такие более острые, они есть такие размытые, растянутые, когда мы делаем это с венецианской штукатурки. И этот образец в последнее время начали выбирать. В принципе, будет смотреться здесь достойно. И первое, с чего начинаю, это, конечно, нам необходимо укрыть камин в цвет, основной цвет, который будет у нас имитация мрамора. Поэтому здесь обычные шпателя, и я просто шпаклюю. Здесь главное первый слой хорошо укрыть, чтобы не было видно никаких там, не просвечивало никакие цвета там старые. Например, вот здесь вот у меня, если видно, да, немножко синяя краска. Поэтому я просто шпаклюю, излишки шпаклевки убираю. И если краску синюю у меня не перекроет, то нанесу еще раз в этом месте тонким слоем шпаклевочку, для того, чтобы поверхность была однотонная. Главное, чтобы мне нигде не просвечивала основа. Вот, камин полностью укрыт шпаклевкой под цвет нашего будущего мрамора. И здесь необходимо, чтобы первый слой очень хорошо высох, потому что дальше рисуночек я буду наносить, буду торцевать. И если этот слой шпаклевки не высох хорошо, он будет подрываться. Ну, я думаю, при этой температуре мне придется подождать, наверное, часа 3-4. 3 часа прошло явно. И я уже начинаю наносить, начинаю торцевать, начинаю делать рисуночек под мрамор. Цвет, конечно, можно использовать любой, который вам нравится. Здесь у меня кофейный, светло-кофейный, бежевый, черный и белый будет. И вот так вот наношу шпаклевочку, даю ей подсохнуть и буду приглаживать. В принципе, такое видео у меня есть. Поэтому я останавливаться не буду. А в конце видео в аннотациях дам ссылочку. Вот здесь в углу и снизу обязательно надо добавлять, чтобы не было таких пустых мест. Ну, красивее рисуночек тогда. Оно как законченное выглядит тогда. И чтобы угол был заполнен. Конечно, надо стараться чем глаже сделать, хотя оно все будет шкуриться. Вот. Чтобы потом меньше было шкурить. Вот здесь, вот возле стены, необходимо позаполнять. И внизу. Вот. Не спеша, аккуратненько приглаживаем. Но на все это дело мне, наверное, ушел час. Если где-то недостаточно, можно добавить. Нужно смотреть по рисунку. И уже когда весь рисуночек, будем считать, сделан, где-то в промежуточках можно добавить белый и черный цвет. Вот здесь я специально оставил такой, как полосочку, промежуточек такой. Здесь для белого я себе подписываю и черный. Белый цвет очень украшает. Вроде кажется, что его не видно, но на самом деле потом оно больше похоже, больше интереснее так выглядит под мрамор. И, конечно же, приглаживаем. После того, как пригладили, можно даже посмотреть, можно еще добавить.
Здесь добавил белого цвета, видите, оно сразу получается совсем другой рисуночек. Вот здесь у меня белый пошел, здесь полосочка. Здесь также внизу я добавлял. И как говорил, местами немножечко черненького. Здесь черным надо аккуратно, чтобы не попадать сильно на соседние цвета. Ну, излишки, когда они сверху, они, конечно, вытрутся, но лучше сделать сразу. Вот такую вот я полосочку планировал здесь сделать. Здесь внизу чуть-чуть шире. И, понятно, приглаживаю. Вот такие вот пятнышки. Поклевочка высохла, ну скажем так, она уже вообще не берется, да? Нормально держится. И осталось заполнить только пустоты. Пустоты заполняю тем же цветом, что и базовая шпаклевочка. То есть сейчас снова. Чтобы между, например, коричневым, там, кофейным, черным в пустотах была та же шпаклевка, которая была у нас под низом. Положил, снял и все. Чем лучше я заполню пустоты, тем легче потом будет мне зашкурить до гладкого состояния. После того, как я заполнил пустоты, оставляем высыхать наше декоративное покрытие до полного высыхания, чтобы можно было зашкурить наждачной бумагой, убрать все неровности. После высыхания шпаклевочки необходимо затереть. Здесь у меня наждачная бумага 320 автомобильная. Просто сделать плоскую, ровную, гладкую поверхность, и заодно у нас проявится рисунок. Если попадаются вот такие вот небольшие наплывы, шпаклевочка нашла на шпаклевочку, тоже все надо аккуратненько затереть. До проявления острых таких краев рисунка нашей шпаклевочки разных цветов. Вот так получается. Перетирочку я закончил. Заняло у меня, наверное, часа полтора. Сейчас я все уберу от пыли и прогрунтую грунтовкой глубокого проникновения. Обычно я оставляю высыхать на ночь, то есть начинаю работать на следующий день. При грунтовании, конечно, потемнеет, но после высыхания наберет свой цвет. Грунтуем аккуратно, без потеков. Ну вот так вот я увеличил. Без потеков. В углах, понятно, прохожу кисточкой. Но также потеки от кисточки сразу надо убирать валиком. Здесь у меня валик велюровый просто. Почему велюровый? Он просто один валик, который у меня здесь на объекте находится, чистый. Сейчас, ребята, последний штрих. Мне же необходим, чтобы получился глянец. И вот такую жиденькую венецианочку наношу очень тонким слоем. Положил и сразу же снял. Снимать прямо на сдир необходимо. Вот так вот. Оно после высыхания, оно подсохнет и все немножечко посветлеет. Но не накладывать толстый слой, чтобы не забило рисунок. И сразу чистой кельмой полирую. И у нас появляется уже небольшой глянец. Так и оно должно быть. Все-таки здесь только один слой венецианской штукатурки. Ну вот такой вот глянец меня устраивает. По расходу венецианки здесь, наверное, до 2 метров квадратных пошло, наверное, грамм 100. И сам глянец здесь уже реально лучше, чем вот натуральный мрамор. Видно здесь, конечно, это натуральный, здесь сделано так. Но еще будем покрывать воском.
И осталось только немножечко красителем подрисовать прожилочки. Значит, прожилочки я рисую обычный краситель и развожу на воде. Почему на воде? Если на грунтовке вы где-то ошиблись, дали больше, вы уже не сотрете. А на воде после высыхания их можно тряпочкой вот так вот стереть. Поэтому я делаю на воде. Просто иногда бывает, нарисовал много. Вот здесь вот мне хочется добавить прямо так вот с коричневого немножечко. Начинаю и ухожу на другой цвет. И оно, контрастность цветов, оно лучше выглядит. Здесь каждый раз надо отходить и смотреть. Сам краситель вот так вот развел в ведерочке, чтобы мог кисточку вот так вот взять и немножко отмакивать, чтобы не было больших потеков. И очень тоненькими такими мазочками накладываю, рисую прожилочки. Вначале рисую по контурам. Здесь видно, я уже фиолетовым цветом, не фиолетовым, кофейным цветом уже прошел. Ну и потом отойду еще в сторону и посмотрю, возможно, где-то посередине необходимо будет дать еще прожилочки. И вот здесь вот я дальше отошел, явно видно, что необходимо сделать прожилочек. Причем здесь даю коричневым цветом и такой жирный. Не коричневым, кофейным. Рядышком я сделал вот здесь вот черненький, он хорошо контрастирует. Вот куда-то сюда. И осталось покрыть воском. Это воск у меня Сера Антика. И видите, он краситель не размывает, если он сделан на воде. Если брать мыльный воск, он эти прожилочки размоет. Вот так вот хорошо полируется воск. Ребята, камин окончен, и, пожалуй, такая работа приносит только удовольствие. Не забывайте подписываться на канал, впереди еще много интересных видео. Всем вам удачи и добра!